Сказала Роза скромненькой ромашке, смотри, как я прелестна, хороша. Не то, что ты в своей простой рубашке, ты так наивна, желтая душа. Но и восхищаются вокруг бесспорно, ведь я царица всех цветов в саду. А ты теряешь лепестки покорно, предсказывая счастье или беду. Я очарую запахом, красою, хвалу поют, стихи мне дарят все. А ты простушка, скромной чистотой не восторгаешь никого совсем. Пусть так, в ответ кивнула ей ромашка. Мне не положено царицей быть, но даже в беленькой простой рубашке я буду людям радость приносить.